Эти находки спасли мне жизнь на ночевках в палатке. Хватит мучиться в кустах и устраивать квесты за деревом. Мой новый портативный горшок решает эту проблему эстетично. Вставила пакет, сделала дела и просто выбросила. Вечно сгораю на рыбалке или мокну под ливнем в кемпинге. Этот складной стул решил проблему на раз-два. У него своя собственная крыша и подстаканник. Этот подмывала Матильды заменил мне полноценный душ в диких условиях. Раньше не понимала, как люди ездят на природу и остаются чистыми. Нашла этот диспенсер с краном, и огромные пластиковые баклажки на поляне больше не бесят. Вставляешь прямо в бутылку, и на природе готов эстетичный кулер. Моя любимая находка для пикника – это водонепроницаемая скатерть. Накрываешь старые бревна, и поляна сразу выглядит как с картинки Пинтереста. Я просто в любви от этого мини-холодильника. Для похода вещь незаменимая. Мой идеальный спаситель. Держит холод на ура. Внутрь легко помещается вся еда для шашлыка и целая тонна напитков.